Благословение работы. Какие благословения? Потому что работа это благословение для нас. Это дар от Бога для нас. Что она делает для нас? Во-первых, через работу Бог предназначил, чтобы все скрытые потенциалы, скрытые дары, таланты в нас. Это через работу, только через работу. Это единственный способ, как мы можем его высвободить для мира. Если ты музыкант, пока ты не пойдешь репетировать и работать над собой, будешь играть, ты никогда не поймешь, насколько ты способен и к чему ты способен. Это через работу ты можешь обнаружить, что в тебе закладено. Если ты врач, ты никогда не поймешь, насколько у тебя заложено, если ты не пойдешь никогда молиться и лечить людей. Работа – это единственный способ, который Бог придумал. Другой ты не придумаешь. Поэтому человек, который не работает, он загнивающий человек. Духовно. Он умирает внутри. То когда-то был здесь без работы. И сидели дома. Вы ужасно, отвратительно чувствуете, что ты мужчина, здоровый мужчина или женщина, просыпаешь, ты никуда не идешь. Это отвратительное чувство. Это человек загнивает внутри. На самом деле это так. Потому что то, что заложено внутри, должно было выйти наружу. И когда она не выходит наружу, смердит. Плохо становится. Загнивает все внутри. Потому что она должна была выпущена. Через работу мы высвобождаем закрытые дары, потенциалы, таланты. Поэтому мы должны работать. Больше, чем неверующие. Вообще-то верующие люди должны больше проявлять работоспособность на своих рабочих местах. Потому что таким образом это путь к возвышению. Кто хочет стать первым, пускай станет рабом. Кто хочет стать большим, пускай станет слугой. Но мы с вами, то спешим на служение, то спешим на молитву. То спешим на то, и наши начальники не видят верность ни в чем. Верности никакой нет. И поэтому вас не повышают. Поэтому у вас нет увеличения никакой. Потому что вы до конца ни Богу не можете быть верны, ни человеку. Но если бы мы поняли, любой начальник, любой директор будет дорожить, будет зубами держаться за усердного работника, кто работает еще лишние часы, будет за него вот так держаться. А потом ты говоришь, что мало зарплаты. Конечно, кому хорошо платить зарплату, кому кто не работает. Так что работа это должна быть жизнь наша, сердце мудрого, правая рука его. Второе, что делает работу для нас, какое благословение работы. Представляете, как это расстраивает начальников. 5 часов приходишь на работу, или звонишь, работа заканчивается 5, и звонишь 5 часов, уже никого нет в офисе. Как это так? Как ты успел? Поэтому и нет роста. Второе, благословение. Работа – это Божье оружие, чтобы превратить видимую картину в духовном мире, то есть цель. То, что вы видите, мечту, это Божье оружие превратить твою мечту, призвание в реальность. Работа – это единственный Божий путь, как превратить мечту твою в реальность. И тут я хочу вам сказать, вы, которые уже видели свое призвание в этой жизни, вы уже знаете, что вам делать. Никогда не думайте, что, я уже видел все, значит, мудрость уже там есть, значит, не будет проблем. Если превратить мечту свою, призвание свое, видение твое в реальность, работа – это синоним. Вы знаете к чему? Синоним слова работы – это сражаться. Работа – это сражение. Что такое работа? Сражение – это значит борьба, преодолевать препятствия. Работа – это преодолеть препятствия. Вроде бы, надо просто пойти и понести документ туда и поставить отпечать. Работа значит сражаться. Так что не думайте, что, я сейчас пойду, заработаю миллион. Нет. Дьявол и люди мира сего, и мирская система, ставят гигантов для вас. Видите, Бог говорил им, Израиль, выйдите из земли египетского. Вот я приготовил вам землю, где течет мед и молоко, земля обетования. Идите, и там вы будете молоко иметь. Мед бесплатно. Я вам уже дал подарок. Идите, наследуйте. 40 лет прошло. Знаешь, чем они занимались 40 лет? Сражение от сражения, сражение от сражения. Бог уже подарил им землю. Хочешь? Сражай и одолей. Наследуй. Я же уже подарил. Я же сказал. Я уже подарил. Возьми теперь. Чтобы достичь любую свою цель в жизни, надо понять, что это сражение.
Так что если ты не готов сражаться, ты не готов воевать, похорони себя. Нет жизни без сражения. Похорони себя. Нет жизни без... То кому-то неприятно произносить эти слова. Откройте книгу Судей, я вам покажу, доказательства покажу. Книга Судей, 3 глава. Работа это значит что? Сражение. Если вы приняли уже решение состояться, если вы поставили какую-то цель перед собой, сражайтесь за него. Сражайтесь за него. Идите против бесов. Идите против бюрократии. Идите против коррупции. Идите против несчастности. О, воюйте в духе. Воюйте физически. Воюйте законом. Воюйте молитвой. Со всеми оружиями. И побеждайте во Христа Иисуса. В земле обетованной была дана Израилю. Но там были столько врагов. И все люди, которые сказали, что, о, так тяжело. Столько врагов, они больше нас. Все они умерли в пустыне. Те, которые не хотят сражаться, умирают в пустыне. Но те, которые сказали, Иисус Навин, я пойду сражаться, мы можем обделать. Потому что написано уже, мы больше, чем завоеватели во Христе Иисусе. Бог уже гарантирует нам победу. У нас уже победа в кармане. Только мы должны пройти это физически. Но и когда они это сказали, мы можем одолеть, мы можем завоевать. Бог дал им. И наше сражение, это Божье сражение веры. И физически мы идем, утверждаем это. Все равно мы это пройдем. Все равно я это сделаю. Судей, 3 глава, с 1 стиха по 3. Вот те народы, которых оставил Господь, чтобы искушать ими израильтян. Всех, которые не знали о всех войнах хананских. Было другое поколение, которые никогда не сражались, которые никогда не знали о войнах. И Бог специально ради них оставлял врагов на этой земле, где они уже живут, на хананистской земле. Потому что они не знали, что такое война. Бог оставил для них врагов. Ради чего? 2 стих. Для того только, чтобы знали и учились войне последующие роды Израилевы, которые прежде не знали ее. В общем дело. Бог специально оставлял проблемы. Бог специально посадил врагов вокруг них. И Бог говорил, чтобы они не перестали воевать. Чтобы они научились воевать. Если ты не хочешь сражать, Бог создает тебе проблему. Вы знаете, кому Бог создает проблему? Я вам скажу. Бог всегда будет создавать проблему для тех людей, которые не готовы и не желают завоевать за осуществление своих призваний. Как только что вы испугались осуществлять идти, любой сценарий воплощать в жизнь то призвание, которое Господь вам дает. Как только что вы начнете уйти из вашего призвания, Бог начнет создавать проблемы там направо, налево. Ваша жизнь превратится в ад. Так что самый лучший способ избежать неприятностей с Богом, это идти исполнять задачи, которые Он дает тебе. И призвание, которое Он дает тебе. И угодить Богу, утвердить Его совсем. 4 преимущество работы или благословение работы. Но знаете, что все эти борьбы и сражения уже нам дана победа. Нам уже дана победа. Но мы должны духом веры идти, утвердить нашу победу. Вы должны идти как победители, с менталитетом победителей, как Иисус Навин. Я знаю, что нам уже дано это. Я знаю, что это мое. Вы должны мне дать разрешение. Вы должны поставить печать мне. Вы должны дать мне пропустить. Это война, это сражение войны. Я, чтобы вы поняли это, менталитет, каким вы приходите сюда. Знаете, что мы больше, чем победители в этом мире. Мы правители планеты. Бог поставил нас в Эдем. Мы правители земли. Поэтому я прихожу так, смирение, покорностью. И вы говорите с верою, и вы уже решили этот вопрос с Богом. И вы приходите, утвердите, но говорите. Вы верующие, вы царицы планеты, помогите, бегите туда-сюда, как дети, как раби. Мы не раби, мы цари. Вы приходите с этим осознанием. Это мое место, я знаю. Там должно быть мое место. У нас здесь есть наркоман. Наркоман 7 лет. 12 лет сидел за наркотики в тюрьме. Вообще голова никакой. Но он покаялся.
И пришел на поступил в университет, экономический институт. Надо доплатить за это. Откуда ему деньги? Я говорю, что раз у тебя появилось желание, это Бог производит желание хотение. Это значит, это дело решено. Иди туда и постанови. Я говорю, тебе надо дать экзамен. Хорошо, сдам экзамен. Он подобрал свои тройки. Они сказали, конечно, он не пахнет, он последний. И все должны платить. Он говорит, пастор, что нет шанса, абсолютно даже. Хорошо, давай помолимся. Ты пойми, ты не так идешь. Кто тебя дал желание в сердце? Бог. Это что же ты понял? Когда Бог никогда не дает какое-то желание в сердце, если у него это еще не решено. Он пошел в комиссия отказалась ему. Я говорю, что там что ректора нет или проректор? Он говорит, проректор есть. Вот сюда надо идти. Он говорит, но я же не попаду, никто меня не запишет. Ты сам идешь, как будто ты служанка какая-то, или бедняка какой-то. Ты во Христе Иисусе. Царь земли, чтобы царствовать на планете. И он пошел по вере. И он говорит, я все, наглед, значит. И пошел наглед. Секретарь не пишет его. Но в это время проходит проректор. Что теперь молодому человеку надо? Мне надо попасть к вам. Когда он попал туда, какие твои результаты? Я позвонил. 3. Не, он не правильно, никому слушает. Я говорю, нет, уходите отсюда. Нет, я позову милицию. Он говорит, слушай, мне надо учиться. Он стал на колени и говорит, поймите меня, я наркоман. Мне надо здесь учиться. Тут вам надо меня принять. Кого угодно, но мне тут надо меня зачислить. Я сидел в тюрьме 12 лет. Ну что? А что ты хочешь от меня? Зачислите меня. Все решается в духовном мире. Мы уже победители. Иисус Навин, Халев говорит, что мы можем одолеть их. Бог нам дал слово. Он сказал, что Он дает нам землю обетованную. Это наша земля. Менталитет победы. Вот так, как мы царим в этом жизни. Мы видим то, что Бог видит, и мы работаем трудом своим. То, что мы ходим, мы требуем, это и есть работа. Мы не сдаемся. Четвертое, благословение работы. Для чего Бог предназначил нам работу? Для того, чтобы обнаружить свои реки благословения в жизни. То есть свой мир, свой покой, свое место. Чтобы мы могли обнаружить скрытые потенциалы в нашей земле. Каждая земля, каждая почва, согласно Бытие, 2 глава, 10 стиха. Из Эдема выходила река для орошения рая, потом разделила на 4 реки. Имя одной Фисон, она обтекает всю землю Хавила, тук де золота. Что такое земля? Это твое призвание. В каждом призвании, в каждом даре, в каждом призвании, в каждой земле есть реки, которые должны раскрыться. Но пока ты не начнешь копать эту землю, разделивая эту землю, ты не обнаружишь реку эту. Ты не обнаружишь воду, источника. Есть источник счастья для вас, источник радости, источник золота, источник обеспечения. И вы никогда не найдете без работы. Работа – это единственный способ, который Господь предназначил, чтобы возделывать свою землю и обнаружить источники своего счастья, мира, изобилия покоя, изобилия золота и достатка. Следующее, 5. Благословение работы. Каждому что-то дано. Помните историю Матфея, 25 глава? Иисус Христос дал 3 людям. Одному Он дал 1 талант. Другому Он дал 3 таланта. Другому Он дал 5. 2. Тому, кому Он дал 5, пошел и заработал 10 раз больше. Тому, кому Он дал 3, пошел и заработал 10 раз больше. Но тому, кому Он дали 1, говорит, ну это слишком мало. Что с этого выйдет? Пошел, скрыл и пошел гулять. Бог говорит, потому что ты жестокий и неблагодарный. Я тебе что-то дал. Он думал, он пренебрегал, он пренебрег свой дар. Он думал, ну маленький, ну 1. Ну кто я такой? Всего лишь уборщица. Ну, какой состоялся? Каким серьезным? Каждому что-то дано. И вы имеете поручение от Бога умножать свой дар в любом случае.
Работа позволяет нам размножать то, что нам дано. Это пятое благословение. Через работу мы размножаем, умножаем те дары, способности, таланты, которые Бог дал нам. Умножаем, размножаем. Эти пошли, работа закрутить все, что у тебя есть, не слишком мало, чтобы умножать. Не слишком мало, чтобы размножить. Маленький всегда становится большой. Иисус сказал, что Царство Божье подобно на семя горчичное зерно, которое самое маленькое зерно. Но когда, если вы посеете его, если вы будете заниматься над ним, она вырастет и станет большой, огромной деревом. Не пренебрегайте свой дар. Не думайте, что я всего лишь маленький, у меня ничего нету. Пустите в работу. Пустите в работу. Тот человек, который не работал и пришел к Иисусу, Иисус назвал лукавый и злой. Иисус послал его в ад. За что? Что он не воспроизводил и не осуществлял свое призвание. Он говорит, я послал тебя в темницу, где будет сожжение зубов. Там, где будут неверные, неверующие. Он был верующим, да. Он получил от Бога что-то, да. Но он попал туда, где неверующие. Потому что только по одной причине он не выполнил ту миссию, данную ему от Бога с неба, чтобы он выполнил. Значит, если ты фотограф всего лишь, выполни свою миссию. Иди пусти в работу тот дар, который Бог тебе дал. Это делается только через работу. Скажите кому-то, это делается только через работу. Следующий, 6 пункт. Каждой работе Господь заложил также источник обеспечения каждого человека. Потому что в каждой земле есть свое золото. В каждой почве, в каждой земле есть свое золото. То есть каждый дар, каждое призвание, она носит с собой свое золото внутри есть. То есть она содержит в себе все обеспечение своей жизни. Но через работу мы раскрываем материальное благословение. Это есть источник материального благословения. Если вы будете работать и трудиться, на самом деле, Бог обеспечит вас. Вы не можете трудиться и работать честно и действительно самоотверженно. Не по 2 часа в день или 4 часа в день, 4 часа в день. Я работаю только 8 часов в день. Поэтому у тебя и нехватка жизни. Если ты будешь работать, на самом деле, как осуществлять, так ты не можешь жить в нищете никогда. Ты не можешь жить в нехватке вообще. У тебя всегда будет обеспечение. Даже в миру люди не верующие ничего, только за счет работы. Потому что они много работают, они достигают успеха. Становятся миллионерами и так далее. Только потому что работают. Только потому что это закон Бога. Рука прилежной будет господствовать. Прилежный обогащается. Следующее. Работа это есть Божий способ, чтобы быть благословением для других. Когда я произвожу что-то для общества, допустим, вы приходите сюда, я исполнял свое призвание, Бог меня так создал. Бог каждого создал, чтобы чем-то служить другому. И у вас есть тоже что-то, чем вы служите мне. Допустим, группа порядка. Вы приходите тоже, я служу вам проповеди, но вы служите мне, что вы мне делаете порядок, помогаете. Чтобы люди не бегали, кошмар какой-то. Я бы ничего не мог реализовать. Тогда каждый реализует свой дар, служит друг другу тем, что он имеет, идеальная гармония происходит. Кто-то приносит деньги, это идеальная гармония. Каждый служит тем даром, который он имеет. Каждый имеет свое призвание. Каждый должен служить тем даром, который он имеет. Это только через работу. Когда вы работаете, вы делаете свое призвание, осуществляете свое призвание, вы служите другому человеку. А это исполняете закон любви. Это самый высший закон, который есть. Любите ближнего, как самого себя. Но, допустим, если вы работаете, я работаю, или кто-то в вашем доме работает, других не работают, а вы кушаете все то, что они готовят вам. Вы идите, кушаете все на здоровье. Вы сами ничего не делаете. Вы паразит, значит. Паразит. Любой человек, кто не работает в обществе, это вор и паразит. Общество было создано Богом, чтобы каждый принес его служение, чтобы каждый принес и использовал его дар, чтобы каждый обслуживал тем, что у него есть другим, чтобы каждый выпустил свой дар, его обеспечение, его производство, его сервис, услуги. Каждый должен прилагать свои услуги или свой товар. Услуг или товар. Услуги или товары. Каждый должен что-то приложить в обществе. Если вы ничего не прилагаете, вы паразит. И Бог видит вас как вор.
Вы воруете у государства, воруете у меня, у других людей. Потому что я прихожу сюда, проповедую, а вы сидите, не даете ни десятины, ни пожертвования. А вы думаете, что это что, мое здание или что ли? Это кто-то дал пожертвование, десятину мы снимаем. Кто-то дал пожертвование, за который ты сидишь, стул, который ты сидишь. А то тебе пришел на полюцию. Это кто-то дал это. Кто-то исполняет свое призвание. Кто-то выполняет свое служение. А у тебя нету денег, но служи другим. Улыбнись кому-то. Приветствуй кого-то. Не обязательно деньгами. Чем ты владеешь, служи кому-то другим. Но если ты просто приходишь, не служишь, не даешь пожертвование, не поешь, ты паразит натуральный. Натуральный. Паразит. И Бог таких вором называет. Потому что получается, что тот дает пожертвование, тот поет, тот группа порядка делает, тот проповедует, а ты, я умею съесть, значит, деградируешь совсем. Я уже так пошел за гнамку. Но это факт. Это факт. Через работу Бог освобождает нас от паралитического образа жизни. Паразитического образа жизни. Через работу Бог освобождает нас от паразитического образа жизни. И дает нам возможность служить другим. Также последнее, что сказал сегодня. Через работу вы приобретаете самоуверенность в жизни. Когда вы зарабатываете, когда у вас есть хорошая работа, вы исполняете свое призвание, вы на своем месте в жизни, вы осуществляете свои силы, вы самоуверены по жизни. Вы самоуверены, вы спокойны по жизни. Это Бог дал нам работу как способ развития самоуверенности. Какие два крылья мудрости? Видеть и работать. Посмотрите, эти два крылья есть в вашей жизни или нет? Помолитесь Богу. Скажите Богу, Господь, помоги мне. Открой мои глаза, чтобы я видел. Открой мои глаза, чтобы я видел. А также дай мне способность работать. Трудолюбие. Трудолюбие, дай мне, Господь. Помоги мне, Господь. Помоги мне, дай мне трудолюбие. Чтобы я мог принести в исполнение мои резервы, мои таланты, мои дары, заложенные во мне способности. Чтобы я мог высвободить, реализовывать.